Вы на канале Верное Шоу, и сегодня вторая часть, как приготовить чипиту. Мы уже подготовили чипиту, жарим его 3 минуты, запоминайте. Но на этот раз мы покажем, как сделать чипиту с салатом и помидором. А теперь франкен-понки, дун-дун-дун. Сейчас мы уже выкладываем нашу чипиту, она уже пожарена. Вот такая красота. А теперь дальше. Сейчас покажем. И мы вам покажем, как сделать начинку. Ну, здесь покажем почти все так же, только с помидорами и с капустой. Идем сверху котлетки сыр, и он будет плавиться. Напоминаю опять, это бургерный сыр. Теперь французскую гречицу опять. Еще немножечко. И капусты немножечко. Еще немножечко капусты. Вот такая вкуснятина. Теперь мы берем тартарный соус. Вот такой беленький. Дальше мы берем бургерный соус. Как в прошлый ролике мы добавляли. А теперь сейчас вы будете сливать печь.